Привет, я Саша Капуста, это канал Твой шрифтовый фетиш, серия видео по созданию вариативного шрифта FontLab. В этом уроке мы с вами разберем график вариативности и поймем разницу между дизайнерскими координатами и пользовательскими координатами на этом графике. Следующая тема, которую мы с вами разберем в вариативности в FontLab, это график вариативности. Для того, чтобы его понять, нужно понять, из чего он вообще в принципе состоит. График вариативности, мы включить его можем вот здесь, либо нажав на одну из этих цифр. Вот, это то, что состоит у нас из двух осей, грубо говоря. Дизайн-координаты и пользовательские координаты. Если мы посмотрим сюда, то вот это вот так сказать, иконка ручки пера, это дизайн-диапазон, это то, как мы видим шрифт, как мы его рисуем и какие значения мы ему задаем. А пользовательские координаты – это то, каким видит наш шрифт непосредственно пользователь. Если вот эти значения, они имеют конкретный диапазон от единицы до 1000, и, как правило, не рекомендуется его как-то превышать, если мы говорим про ось веса, то в дизайн-координатах мы можем нарисовать и использовать диапазон вплоть до минусовых значений. Допустим, если 100 равняется у нас тину, но мы можем нарисовать и еще более тонкие значения. Вот я нажимаю, сюда появляется график. По нему видно, что вот дизайн-координат, это то, как мы нарисовали, имеет значение, допустим, вот 100. И это по вот этому графику равняется значениями пользовательских координат. Допустим, смотрим 400, это слой regular, соответствует 400 того, как увидит этот пользователь. Зачем это вообще нужно? Это мы сейчас с вами чуть позже разберем. Мы можем увеличить этот диапазон, мы можем сделать экстраполяцию. В финальный шрифт все равно это не попадет, вот, но позволит нам некоторые более сложные символы как-то под себя подкорректировать. В общем, пока сейчас про это все забываем, что мы здесь видим вообще? Мы здесь видим то, что мы разметили на нашем графике. Вот. От 100 до 900, вот они, от 100 до 900. Это дизайнерские значения, 400 regular соответствует 400 regular для пользователя. Как это нам помогает? И как это вообще считать? Вот эти вот зеленые пунктирные линии, это те инстансы, которые мы указали вот здесь, то есть которые генерируются автоматически. Синим мы видим наши мастера. У меня их здесь 4, и вот они. 1, 2, 3. Четвертый – это главный мастер. Главный мастер у нас выделен оранжевым цветом, просто для информации. Вот здесь мы можем выключать отображение этих значений, сетки там и так далее, и добавить либо убавить вот эти точки. Что мы можем с этим сделать? Мы можем, например, добавить точку сюда и сдвинуть так, чтобы наш, даже нет, я сделаю вот так, например, пользовательский инстанс 600 равнялся нашему инстансу 500. То есть немножко сломать линейную вот эту вот штуку интерполяции, чтобы добиться какого-то там эффекта при экспорте. Ну, в общем, на самом деле это такая запутанная, сложная штука, поэтому я обычно просто пользуюсь вот таким стандартным прямым линейным изменением от моего самого легкого к самому жирному значению. При этом я стараюсь их делать идентичными. То есть 400 равно 400, 700 равно 700. Так мне проще работать и не запутаться соответственно. Вот, но это не всегда так. Мы можем немножко по-разному это все использовать, и я сейчас расскажу как. Но основную задачу мы сейчас с вами уяснили. Вот так вот он работает. Обязательно его нужно будет проверять перед экспортом финального шрифта, потому что иногда бывает он поломанный и выглядит, допустим, вот так. Да, там по какой-то причине мы добавили что-то, и вот он вот так выглядит. Мы экспортируем шрифт, начинаем пробовать вариативность, она не работает почему-то. А почему? Потому что вот график вот здесь неправильно собран, что ли, назовем это так. Поэтому всегда стараемся обращать внимание, если что-то у вас поломалось, проще все это удалить и заново нарисовать. Вот. Это мы разберем в уроке экспорта. Вот, а пока я все это закрываю и смотрим, как мы можем это использовать в теории в будущем, когда будем рисовать. По нашему графику было видно, что 700 моих, условно говоря, болда равняется 700 болда, который увидит пользователь. Но если мы обратимся к мануалу от FontLab, мы увидим там пример несколько другой. Я открываю мануал, и в нем мы видим такую иллюстрацию. Что мы видим?
мы видим, что у нас есть вариативный шрифт с двумя осями. Ось насыщенности, экстраконт в данном случае, и ось, точнее нет, ось насыщенности. Вот она, thin до black, скажем так, и ось ширины от экстраконт до нормала. Это то, как мы видим наш вариативный шрифт. Что мы дальше можем увидеть? Мы можем увидеть user coordinates, которые равняются 100, 200, 300, 400, 900 и так далее. А вот дизайн координаты имеет значение 26, 39, 58. В нашем случае там тоже 100, 200. Но иногда бывает удобно сделать так, чтобы вот это значение было значением толщины вот этого вот стема вертикального в букве N. Допустим, мы берем за основу ее. То есть, если мы откроем такую букву N насыщенную, то увидим, что у нее вот это значение 190, толщина самого стема. Вот здесь толщина 90, а здесь толщина 26. То есть, грубо говоря, это то же самое, если я сейчас, например, посмотрю на мою букву N, и, допустим, regular, который у меня там значится как 400, здесь у меня 98. То есть я беру и вот здесь пишу вместо 400 98. Ну и вот так вот, скажем так, каждый из ширин я так оформляю. Но это неудобно, потому что у меня, например, в узком начертании regular не имеет 98 толщины вертикального стема. Поэтому зачем это нужно, это вопрос такой открытый, тут уже каждый сам решает. Но, по крайней мере, здесь очень хорошо показано, что пользовательские координаты, которые пользователь всегда должен видеть в виде 100, 200, 300, 400, могут не соответствовать значениям дизайнерских координат. Вот. Это один из примеров, как мы можем здесь сделать. Допустим, ну вот здесь что-то на этот счет прописано, ну, в общем, не столь важно. Это первый пример, как можно делать соотношение толщины вертикали в строчной букве с пользовательскими координатами. Ну а второй пример использования координат пользовательских и дизайнерских — это то, что мы с вами используем. Просто вот два разных варианта, как это можно использовать. В данном случае здесь координаты пользовательские соответствуют моим дизайнерским. То есть это самый простой вариант, но даже это можно немножко подправить, когда это бывает удобно. Например, вот в значении 400 у меня контур имеет конкретную нужную мне толщину, но в значении 500, если я на него сейчас переключусь, допустим, на букву N, вот у меня значение 400, значение 700, если я включу 500, я увижу, что у меня вот здесь значение ширины вертикали 115, а я хотел бы, чтобы оно было 116 или 114, то есть кратное значение. В идеале это все можно настроить вот здесь, указав вместо medium 500 502. Жму Apply. И вот здесь тоже надо это поправить. Где-то здесь у меня вот здесь 502. Теперь, когда я жму вот сюда, ну, неудачный пример, можно вот так сделать. Оп, на 505 у меня значение здесь 116. Меня это устраивает, поэтому я снова возвращаюсь в оси. Здесь пишу 500, 505. Применяю. В идеале вот тут, в графике, я должен вот это добавить точку и сделать так, чтобы мои дизайнерские 502 соответствовали 500 для пользователя. Это как раз таки тот случай, когда мы можем добавить точки, чтобы подкорректировать дизайн координаты так, чтобы у пользователя они в итоге идеально отображались. Поэтому я добавляю инстансы и смотрю, здесь у меня 505, применяю. И вот теперь, когда я выберу здесь значение 505, у меня толщина вертикального стема равняется 116. То есть там было 115, мне не очень нравилось. Здесь это сработало как надо. Вот. Но тут нужно прямо все просчитать, потому что если я перейду на значение 500 в средней ширине, вот здесь эти 505 могут
оказаться вот здесь удачно. Допустим, вот здесь. А вот здесь, например, в самом узком начертании, ну, 49. Поэтому нужно найти такое идеальное положение, чтобы у нас во всех ширинах значение, что у нас тут медиума, было кратное значение 2. Но на самом деле это настолько все запутанно и сложно, что я не делаю этого. Хотя технически такая возможность есть. В общем, насколько надо вам это не надо, вы уже разбираетесь сами потом. Но я бы на вашем месте на начальном этапе сделал просто вот так. Мы ничего с вами не рассчитываем. Я просто беру, удаляю вот это вот все, добавляю стандартные значения. Вот, с цельными значениями. Тут у меня все... Нет, тут лучше вот это удалить и новое создать. И теперь у меня график чистый. Правда, теперь мне нужно вот здесь прописать диапазон. 900. Жму ОК. Ну, видимо, придется повторить. Это мы тоже с вами сделаем. Так, нажму Apply. Не пойму, на что он ругается. У меня нету тысячного значения. Да, нужно вот что сделать. Нужно вот еще вот так опустить, а это приподнять, потому что в графике он есть, а там его нет. Поэтому я жму ОК. Что-то опять пошло не так. Ага, сначала нужно сдвинуть, сохранить, потом применить. И вот теперь наконец-таки он это сделал. Ну, в общем, как видите, с графиком придется повозиться, поразбираться. И вообще лучше сделать самое-самое простое стандартное значение, вот это вот линейное, и голову не ломать. Потому что даже я более-менее понимаю, как это работает. Очень-очень сильно время трачу на то, чтобы его настроить. Если по ходу этого урока у вас возникли вопросы, то задавайте их в комментариях на русском или английском языках. Этот курс залит сразу на несколько видеоплатформ, а значит я могу их не увидеть. Поэтому подписывайтесь на канал в Телеграме и задавайте вопросы в чате «Делаем буквы». Все дополнительные материалы будут выложены на сайте «Твой шрифтовой фетиш». Там же вы сможете найти шрифты Rayер и Zasker, которые я упоминал в курсе. А еще делайте скриншоты вашего шрифта, хвастайтесь в соцсетях и отмечайте «Твой шрифтовой фетиш» в публикациях с этим хэштегом. Мне и вашим шрифтовым коллегам будет интересно посмотреть на ваши успехи в ходе этого курса. Если видео оказалось для вас полезным, подписывайтесь на канал, ставьте лайк и увидимся в следующих уроках.